Лучший способ в осенне-зимний период для лечения и профилактики простудных заболеваний горла, для лечения воспаления в горле, для лечения ангины. Запущенная ангина может привести к другим более серьезным болезням. Поэтому лечить заболевание горла нужно при первых признаках заболевания. Не ищите в аптечке таблетки и антибиотики. Воспользуйтесь народными средствами. Отлично подойдет лекарство из луковой шелухи. Понадобится луковая шелуха от 3-4 луковиц. Сначала нужно шелуху промыть в простой воде, в тарелке или любым удобным способом. Далее промытую луковую шелуху перекладываем в стеклянную банку и заливаем 1 литром горячей воды. Оставляем отвар настояться 3-4 часа. Полоскать горло 3-4 раза в день. И обязательно прислушивайтесь к своему организму. При появлении неприятных ощущений выберите другой способ лечения горла. Будьте здоровы!